Сижу, играю я Шопена, прилетела ворона, там, где раньше сидел соловей, пел, да, и каркает. И так долго, что решила я снять видосик, где она тут поближе. Учится петь. Чудо, чудо. Слышат музыку, тут и трясогузки ко мне прилетают. Даже как-то сел воробей, думаю, кто там так вот непонятно. Полетела ворона с чем-то, за ней другая. Вот, думаю, кто там как-то необычно чирикает, то ли что. Смотрю, сидит воробей на ветке, тоже учится петь. Прикольно, сидит, каркает прямо напротив моего пианино, напротив моего окна. Всем хорошего вечерочка. Пока-пока. Перышки чистит. Иду к тебе, подруга, иду.